Тут мы учимся на журналиста. Вот. Что ты меня разводишь-то? Я тебе серьезно говорю. Глотнули немного фанта. Да? И сникерс съели? Да. Давай, нормально, хорошо. Если бы все люди ездили бы на мотоциклах, то в мире бы не было войн. Потому что все мотоциклисты братья друг друга. Короче, мы зовем мотоциклистов из других стран к нам в гости. И, друзья, вы можете нам помочь в этом. Идет подготовка к классе 78, прямой эфир. Мы не видим предыстории, мы не знаем, как это получилось, сама ситуация. Поэтому обвинять человека... Ты нашла себе жениха, с которым ты будешь... Замуровали! 22, 23, 24, 25, 26, 27. Маюша, а что ты там считаешь? Я хочу узнать, сколько осталось дней до начала сезона. Ну какого сезона, Майя? Ну, сезона. Тут мы учимся на журналиста, вот. Только не выкладывай, это кошмар. Да, у тебя крутая толстовка. У нас так само сложилось, что оп, мы встретили старые знакомые друг друга, оп, и учимся тут. Сейчас вот была тема интервью. Ты подготовилась? Конечно. А я не подготовилась. Но я подготовлюсь, так что готовьтесь, кто-то будем интервьюировать. И чтобы вас радовать, мы вот прям учимся. Еще пойду на блогера, еще пойду на ведущего телепередачи. Мадам, а не хотите ли кофе? Сказал он ей, глядя прямо в глаза. 3 таракана были против, 5 за. Каспер, ты часто так питаешься? Вообще ем так. Не ешь? Так не питаюсь. Ты же мне вот сюда мы шли, ты мне за эти наггетсы втирал, там наггетсы охрененные, сейчас будем есть. Во Всеволожске просто ребята делают наггетсы. Мы их... Что ты меня разводишь-то? Я тебе серьезно говорю. Ты зачем в один день с бизирайдерами сделал мероприятие? Я тебя еще раз спрашиваю. Что ты мне про наггетсы грузишь? Ты мне всю дорогу рассказывал, что ты их ешь постоянно. Рекламировал, а сейчас просто съезжаешь. решил сделать альтернативу. Какую альтернативу? Ну, масленица. Я-то думал наггетсы. Наггетсы. Мы решили проигнорить блины и поесть наггетсы, да? Может, возьмем и блины, и наггетсы? Блины оставь безрайдером. Скажи мне, зачем, добавляя объявление о продаже своего мотоцикла, ты взял новую сим-карту отдельную, зарегистрировал и отдельный номер? У тебя что, мод разломанный? Что с ним не так? Все нормально. Все нормально с ним. Так зачем тогда ты это сделал? Героин возил, Зачем, скажи мне? Да просто так. Ты чел известный, смотрит так, о, Тёма продает мотоцикл, а чё номер-то подставной, стопудово из Чечни героин возил. Когда поженитесь? Мама, а тебе мотохлеб нужен? Да нет, вроде не нужен. Классно. Ну, кто меня там обещал прокатить? Я готова. Вы что тут сделали-то? Я уж потерялся, заблудился у вас. Это за сколько времени вы это сделали? 4 дня. Вы тут спали, да? Ты не приезжал домой? Давай тогда вставай вместе подумаем, я хоть успокоюсь. А то увидел такое. Вы тоже занимались этим делом? Естественно. Блин, круто. Что ты меня, Он всё чё ты снимает. меня-то не позвал? Зараза такая. Мне нравится VIP Lounge. На Как вы подиуме решили сделать именно такой вот крутой ремонт? глотнули немного фанта. Да? И сникерс съели? Да. Все, понял. Слушай, круто получилось. Кусочек мотобратана тут тоже должен остаться по-любому. И на каждой бочке скоро окажется... Чтобы в кайф было ездить в заведение, надо что-то сделать. Надо что-то сделать, чтобы кусочек тебя там остался. Кусочек меня будет в виде наклейки «Мотобратан». Ну вот, чтобы у нас такие фирменные были байкерские бочки. Они так фирменные, Кастрол.
Но непонятно, они от автомасла или от мотоциклетного. Но теперь будет понятно. Когда на них окажется эта наклейка, все пришедшие будут понимать, что из них точно разливали масло для мотоциклов. Можно я приеду на Сузуки? Не наклеишь. Хочешь так? Да, будет Хочешь так. отдельно, давай. Дай мне наклейку, пожалуйста. Конечно, дам. Наклейка Игорю, который очень много сделал для строительства этого бара. Давай, нормально, хорошо. Банкрот. Привет. Проходите. Как дела? Нормально. Мы тут путешествуем Да? по разным маленьким городам. Пойдем. Да, пойдем туда через верх. Я вам покажу, как выходить назад. Да. Как дела? Нормально. Нормально? Что вы делали в Кронштадте? Гуляли. Просто поехали погулять. А вы знаете, что сегодня в Сестрорецке, по-моему, выставка подводных лодок? Нет. Сегодня вообще день подводнолодчика. Ого. Подводнолодчика. Да. Нормально название. У меня сегодня сбор женского пола. Вы меня все любите, да? Конечно. Прям такими толпами собираются. Приглашал, все-таки надо использовать это. Да, чайку, да, кофейку бабахнуть. Ты нашла себе жениха, с которым ты будешь играть свадьбу? Да. Это кто? Не Вы скажу. знакомы Не с ним? скажу. А я знаю, кто. Не скажу. Я знаю. Не скажу. Это крутой. Ну хорошо, на камеру, да, не скажешь? Да. Или вообще не скажешь? На камеру. Я знаю, кто Ну, это. конечно, знаю. Ну, да. А вы как бы, у вас там, ну, какие-то отношения есть? Или вы Да, поиграете? Леша, нет. Вы что, серьезно? Бля, вы решили виртуальную свадьбу сыграть, Леша, я не имея буду на отношения? камеру ничего говорить. Что В получится? лучшем виде фестиваль будет просто конфетка. Да? Конечно. Ты что, арбузы торгуешь, что ли, там, а? Мать, конфетка. Так, ну, сделаем конфетку, будет самый, Да? самый прикольный фестиваль. Должен быть. Вон, Обязан. девчонки трудно за фестиваль. Так и организовывают серьезные мероприятия. А я вообще себя прекрасно чувствую. Кофеек. Харли Дейз 2016. Симпотные девчонки вокруг меня. И все хорошо. Смотрите дневник Лехи Ветра. А вы знаете, что в этом сезоне найдет очень много классных мероприятий? Сегодня в гостях Аркадий. Сейчас будем обсуждать разные насущные вопросы по различным общегородским и необщегородским мероприятиям. Я надеюсь, чаем-то угостишь? Пуэрчик. У нас пуэрчик. Все в толстовочках, только что видели Диму в гараже, меняющего номер, который он говорит, что я ему сломал. Тоже в толстовочке. Солидарность. Да? У нас модно? У нас очень много. Отлично. Мы в тренде. А сколько из них было не со светящимися, без подсветки мотоциклов? Там, как я понял, просто лезли до хрена народу, кто влезал в колонну. Непонятно было для чего, потому что вот, ну интересно же, когда только подсвечена, яркая Да, какая-то да. красивая история, а просто ее разбавлять какими-то просто покатушками, ну это теряется смысл. Понятно. Поэтому мы рассчитывали на 50, максимум 100 мотоциклов, а когда их оказалось там в 3 раза больше, А световых сколько реально было из них? Ну, с подсветкой. ну, по моим ощущениям, ну не меньше 200. Потому Не что, меньше 200. да. То есть, короче, сотни мы по-любому соберем, вообще по-любому. Я думаю, да, тем более сейчас, поскольку это уже мероприятие состоялось, если мы сейчас его сделаем, а мы должны его сделать уже красиво, правильно, с отсечкой, с подстроением, именно с световыми мотоциклами, а не кто попало туда полезет, анонсируем это заранее и заранее анонсируем тот маршрут, который действительно будет в реальности. Я думаю, все получится красиво, Смотри, аккуратно, красиво. надо, знаешь, что нам Чё? сделать? Нам надо найти мотофирму, да, возможно, там УТМ, возможно, еще какая-то, которые, ну, сделают какой-то бюджетный вариант. Про подсветку скажу очень простую вещь. Мы с Ниной Абросовой ее Индиан подсветили за 3000 рублей за полчаса для Да. парада. Потому что делается все сейчас элементарно. С этим, да. Там не было каких-то крутых наворотов, типа там подсветки колесных дисков по всем там вот этим лучам, спицам и так далее. Но то, что там была уже бичная полноцветная подсветка с программой, со всеми, без каких-то особых навыков, без полной разборки мотоцикла, мы все это сделали. То есть вы сами это сделали? Да.
Да, то есть это реальная тема. Короче, понятно, нам нужно для этого это сказать людям, как это конкретно делается. Если это в сервисе, то вот вы можете приехать в сервис такой-то, и за 4000 у вас будет подсвеченный мотоцикл, вы можете это сделать сами, это делать так-то, так-то, это, короче, надо просто сделать и все это действие для этого. Смотри, итог. Лав-прохват, я узнаю, это 8, 9, 10. Я узнаю, делают, не делают, понятно. Дальше, на будние дни у нас есть какой план? Давай перечислим. Красная горка, Красная горка. Сосновый бор, Копорье. Причем это еще с проездом через дамбу. Да. Это вот на целый день прям люди смогут прям покататься вообще за всю херню. Можно проехать через дамбу, если ехать откуда-то вот. Ну, отсюда. понятно. Понятно. Такой не доезжаешь. И второй вариант это Выборг. Выборг. Это Выборг. Тоже полнодневный пробег. Правильно? Это в будние дни в какие-то мы вписываем. Например, вторник-четверг, например, да? С пятницы на субботу по предварительному у нас световой прохват с этой большой идеей. До субботу тогда лучше делать что-то уже не уезжать далеко куда-то. Так вот, световой прохват. Сейчас. Юля, Да. ты сейчас докуриваешь последнюю пачку сигарет, правильно? Да. Да? После этого ты не возьмешь сигарет больше. Табак на трубочный переходит. Просто. Да? Ты не куришь после этого. Ты даешь честное слово, ты обещаешь. Перед всеми телезрителями. Бизнес-вумен. Отлично. Ты слышал? День байкерской недели за час вообще оброс байкерской недели нереальными какими-то проектами, о которых мы скоро заявим. Так будет? Я говорю, можно перефразировать тему про Харли на более общую тему, что если бы все люди ездили бы на мотоциклах, то в мире бы не было войн. Потому что все мотоциклисты братья друг друга. И не было бы причины так вот устраивать всю эту херню. Короче, мы зовем мотоциклистов из других стран к нам в гости. И, друзья, вы можете нам помочь в этом чудо-проекте, который мы скоро сделаем. Сейчас 78, меня будет с Live 78 включать на прямой эфир по видео мотоциклиста, который уходил там где-то на Дворцовом мосту, уходил от преследования полиции по непонятным причинам. Вот сейчас снимем, как я там по скайпу буду рассказывать с прямого эфира. Вот это нахуй. Идет подготовка к Live 78, прямой эфир. Ну да. Леша нервничает, это заметно, очки блестят. Улыбка. Третья кружка крепкого чая стоит. Рассказывай, что? Куда ты показываешь? Там ничего такого. Все в порядке, это очки. Ты лучше покажи ту девушку, которая сейчас... Девушка сидит, вдохновляет напротив, будет подсказывать. Давай, братан. Итак, происходит вызов, Live 78, прямой эфир. Особое внимание уделили элементам шоу. 3 миллиона рублей потрачено. Добрый вечер. Что еще раз? Так, меня сейчас слышно? Немножко сместились мы в другую сторону. Лешу заставили снять очки. Алексей, я вас приветствую. Ну что, как мы уже поняли по видео, видимо, неофициально мотосезон. Давайте поговорим о вот таком, я бы сказала, беспределе со стороны мотоциклистов. Вот вы часто сталкиваетесь с такими ситуациями на дорогах? Вы знаете, если честно, по конкретно этой ситуации, тут непонятно, мы не видим ее предысторию. Как там получилась эта погоня, не ясно. Мы помним другое. В прошлом сезоне было много ДТП, которые получились из-за неправомерного действия сотрудников полиции. 2 из них закончились летальным исходом. Это мы точно знаем. А как тут было? От кого он уезжал, неизвестно. Можно говорить, когда речь идет о выезде на полосу встречного движения. Байкер уже нарушил правила. Но по началу видео, я не буду комментировать видео слишком долго, потому что понятно, что он уходил, и это уже там, как заходило дальше, оно так было, как было, но что, он стоял на красном свете и стоял себе. Но вот через встречную полосу вроде бы, вот как я видел, я не видел, чтобы были включены проблесковые маячки. Выехали они со встречной дороги, непонятно тоже. Поэтому мы не видим предыстории, мы не знаем, как это получилось, сама ситуация. Поэтому обвинять человека... Возможно, было что-то, что... Скажите, пожалуйста, на ваш взгляд, почему мужчина выложил это видео в сеть и затем все-таки его удалил? Доказательства, возможно. Я не знаю, наверное, чтобы это не было возможным доказательством чего-либо.
Ну, это очевидно, что он нарушил правила. Просто непонятно, почему он нарушил правила. И поэтому мы не беремся комментировать. Тогда вопрос, почему он его выложил. Наверное, он хотел либо продемонстрировать, да, вот такую свою так называемую крутость на дороге, или как-то прокомментировать действия сотрудников ДПС. Или, возможно, себя обезопасить этим видео. Просто... Зафиксировав в сети и среди мотосообщества, ну, как это все получилось. Мы же, опять же, еще раз, не знаем, как это было, но мы знаем только то, что он стоял на красный свет, и то, что через встречную полосу выехала машина полиции. И без, насколько я помню, проблесковых маячков. Как там было, что там было, непонятно. Может быть, он для этого и выкладывал, чтобы привлечь мотосообщество к какому-то действию. Опять же, сошлюсь на прошлый год. Эти дела были заведены по этим ДТП, которые закончились летальным исходом, были заведены уголовные дела. То есть это дела есть. Хорошо, Алексей, тогда последний вопрос, у нас мало времени. Да. Мы проводим расследование. Мы проводим расследование. Как рекомендуете себя вести автомобилистам на дороге? Потому что часто бывает, что автомобилисты просто не видят из-за скоростного режима мотоциклистов на дороге. Да включать поворотник и помнить, что все мы одинаковые люди и уважаем друг друга. Уважать друг друга и все. Включать поворотник и быть чуть внимательнее. Быть предсказуемыми. Хорошо, Алексей, спасибо вам большое. На прямой связи со студией по скайпу был руководитель портала Мотобратан Алексей Ветер. Ну и... Я вот тут сейчас открыл Live 78, они уже публиковали эту новость, смотри. Так. В каким-то настроением. Давай посмотрим, с каким настроением они ее публиковали, посмотрим сами видео еще раз, что там реально было в этой, ну. И с тобой сейчас прям поанализируем. Прочитаем, что написано, и просмотрим видео, окей? Как они преподнесли, то есть, кому мы сейчас обломали их конкретно или, блядь, нет.